Всем привет! Подборка прикольных кадров. Золотая рыбка исполняет одно желание своего соседа. Колючка и Пушистик. Так делают ветроэлектростанции в океане. Идеальное равновесие. Непонятно, как он туда попал вообще. Котята выросли немножко. Белые и черные. Два старых друга. Каждому по мисочке. Красавица, хочешь большой чистой любви? Тогда приходи сегодня ночью на стеновал. Только ты без своего кузнеца приходи. Зачем нам кузнец? Что я, лошадь что ли? Огромный прыжок дикого котенка. Когда у твоего пса выросли крылья. На севере без горячего чая, ну никак нельзя. Читайте интересный канал «Юмор, приколы и шутки». Канал расположен на мессенджере от Яндекса. Читайте интересные статьи в моем блоге под названием «Илья Муромец». Блог расположен на платформе Яндекс.Дзен. Подписывайтесь. Всем удачи!